стало известно, командовать отрядом поручено некоему Голикову. Новый командир очень молод. Ну, пока юноша не сориентировался, самое время ударить по форпосту. Что скажет разведка, господин Астанаев? Голиков шибко молодой, однако воюет давно. Хитрый начальник. Вань, друг, дай ты мне полусотню, я тебе его к утру в кошелке привезу. Родионов? Да. Никто не сомневается в вашей храбрости. Нашли повод помахать своей плеткой. Иван Николаевич,